Можно узнать, зачем тебе такой кусок сырого мяса? Лучше тебе не знать. Ясно. Привет, Нейт. Как сидим? Кончай с этим, понял? Старик, похоже, ты не понимаешь, во что ввязался. Смотри, привязал меня к деревянной белке. А может, это суслик или землеройка? Я не знаю, что у тебя на уме, но ты здорово влип. И ботинки у тебя дурацкие. Ладно, обсудим это позже. Твой приятель Элвой за стенкой, он здесь подольше твоего. Я тобой горжусь. Да, горжусь. Знаешь что, передай ему привет. Мне плевать, что ты сделаешь, я не собираюсь ничего рассказывать. Посижу здесь на удобном кресле и подожду. Вся ночь впереди. Нет, нет, вы не можете. Прошу, отпустите меня. Отпустите меня. Отпустите. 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 На помощь. На помощь. На помощь. Помогите. Кто-нибудь, помогите. На помощь. Помогите. Нет. Помогите. Кто-нибудь. Мясо. Будет чем поужинать. Я все вам расскажу. Что не расскажу, то покажу, как пожелаете. Я не виноват. Только прошу вас, пожалуйста. Прошу вас.